Мир вам, братья и сестры! Сегодня читаю Откровение, 2-3 главу, и вы, конечно, знаете, что эти главы посвящены тому, что Иисус обращается к 7 церквям. И читая эти обращения, я обратила внимание, что каждое обращение он начинает с одного и того же короткого отрывка. Он говорит: «Я знаю твои дела». И мы видим, что дела в этих церквях есть и хорошие, и плохие, и разные, точно так же и у нас. У нас есть разные дела, но Господь их всех знает. Он знает все, Он знает наши мысли, Он знает наше сердце, Он знает наши обстоятельства, Он знает, где мы находимся, в какой период времени, что мы сейчас переживаем, проживаем, или о чем мы умалчиваем, или, возможно, мы о чем-то забыли и не хотим вспоминать. Господь это все знает, от Него ничего не сокрыто. И, и дальше 3 глава заканчивается тем, что Иисус говорит: «Я стою и стучу. Открывай же мне двери, и буду вечерять с тобой». И я хочу тебя сегодня поддержать, ободрить и сказать: открой дверь для Иисуса в свое сердце, открой дверь для Иисуса в свои обстоятельства, в свою жизнь, в то, в чем ты сейчас живешь и нуждаешься. Открой, ему важно прийти к тебе и помочь, ибо Он стоит и стучит. И давайте вместе пригласим Бога в наши обстоятельства. Иисус, я осознанно открываю свою дверь Тебе и прошу прийти в мою жизнь, в мои обстоятельства, во все сферы моей жизни, ибо я хочу слышать голос Твой всегда и быть водима Духом Твоим Святым, дабы Тебе и мне победить и сесть с нашим Господом на небесах, на престоле Его. Во имя Иисуса Христа мы молились, и я благодарю вас за то, что вы со мной. И я вот немножко приболела, можете помолиться за мое здоровье, я буду вам благодарна. Слава нашему Господу Иисусу Христу!